Меня зовут Цыкала Виктор, 63 года. В 1997 году у меня был обширный инфаркт. Я, как обычно после инфаркта, это стенокардия, ишемия и э, гипертония. Давление прыгало 260 на 140. Постоянно принимал лекарства. Это диакардин или каптопресс или энолаприл, которые понижает давление. В 2008 году сделали э, операцию по замене четырех протезов. Сонная, подвздошная и две бедренных. 29 декабря 2011 года я приобрел три лакея. Как раз появились супера, я приобрел еще три супер лакея. Два за бифрендом. В июне месяце принял, 2012 года принял я, как обычно, утром принял диакардин и НЛ-април. Две таблетки. И у меня полетели, как говорят, метелики перед глазами черные. Померил давление 90 на 60. Звою лечащему врачу. Говорит, Сильвестрич, пока прекратите принимать, померите три раза в день давление. Меряю, не принимая лекарств, меряю давление 120 на 80, 120 на 70. И по сей день, у меня сейчас в барсетке нет таблеток, аптека ушла. Ночью нахожусь на лотеях. А днем они на мне. Вот они. Я с ними не расстаюсь. Спасибо компании.